Те, що обіцяв Янукович сьогодні, покращення. От. Ми отримали це покращення, ми, але ми отримали сухар, який він не йолки. і коску, яку нам бросил. от, Він говорив, щоб ми козли, коз, это, щоб не мешали козли нам жити. От ці козли, пускай він козли, які йому мешають жити, говорять, парень, ты жить будешь по законах, по законах Украины, как по Конституции Украины, а не по своих бандитских законах, которые придумали на терриконах донецкие бандиты, юки, которые первые же придумали сначала наперстники, потом вышибалы базаровские, а теперь пацаны этот как крутые, которые приехали из этот как осваивать Киев из Донецка. По, хлопцы, у Киев вам не Донецк. И я вам говорю, как Ленька Сибиряк сказал, найдете в своих делах Леньку Сибиряка. И потом найдете кому обратиться, елки. Так что текайте домой, покуда вам это, не сделали то, что вам сделали Днепропетровские. Вас собак стреляли и вас будут стрелять. Вот. Ломаем мы заборы и будем их ломать, покуда эти арматуры нас потому что пролетариату стрелять нечем, Витя. Все оружие ты забрал а не народ забрал. А мы будем палками вас знать. Палками еще и железными, которыми... Это, это сделал народ эти палки. И делал кому он это делал? Он делал не против себя, а делал против бандитов, которые лезли на нашу страну. Они а на твою, видите, страну. Твоя страна. Ты сам не знаешь, где она находится. Вот. А тюрьма, то этот как и тюрьма, а тюрьмы и суммы не зарекайся, вот, этот, никто не должен зарекаться. И никто тебя не упрекает, что ты там шапки снимал, елки а тебя упрекают о том, что ты покрал последнее у человека забрал, у людей, которые живут в Украине, в украинского народа которые корни украинские, а не российские, видите. Если мы россиянов принимаем, то мы принимаем с большим сердцем Россию. А ты ведь не россиянин. Ты бандит с большой дороги. Вот и все. Вы увольняете его? А? Увольняете Янукович? Я? Да. да. да я его и расстрелял, если бы меня разрешили. Ей-богу, хлопцы, у меня в рука не дрогнула. А уволить я его давным-давно уже уволил. Из своей партии выписал его.